В общем, говорить ничего не буду просто снимать. Какой сильный сегодня ветер. И на этой ноте вечер закончился, да, называется? Давай, ветерочек. Ой-ой-ой. Сейчас начнется. Держим. Телефон держим, себя держим, волосы держим. Сейчас начнется. Ой. Здесь, видишь, уже убирают все, наверное, будут скоро убирать. Надо в такую погоду дома сидеть. Ой. Прям хорошо так забывает. Однако. Бедная одна курочка. Гриль. Там бедная жарится. Ну,